все-все-все! Создаем настроение! Хорошо. Класс! Раз, два, три! Наша Украина полна очень замечательных, хороших традиций. А Очень приятно Прийшли за наші коряднички. Подивіться, які не маленькі і гарненькі. Давайте описками привітаємо наших маленьких чудових порядників, які завітали на справжні наше свято. Таких людей на шляху обминати. Чи дозволите тако мати Нашу родину з двох застави привітати. Дозволяйте колядувати? Дозволяємо. Ми не хлопчики, дівчатка, ми і зняли, як боятка. Ми во співаки, співаки за юбки. Ми Ісус Оврійна щадна, ми пляна, янвоя. Ще ми будем щедрувати, бо пустили нас до хати. Ваша та гарна чиста, ялиночка прочиста. Ми ще вібочку співати, щастя в дом всім бажай. Давайте зараз усі вібочки. Вот разом, все разом. Давайте? Давай. Вот, Давай хочу пожелать, чтобы они потрудились сейчас. Всем командам, которые будут трудиться, всем, всех ждут призы. Если вы сейчас хорошо потрудитесь, вы будете помогать своим родителям. Да, родители? Будут помогать. Вы будете иметь помощники. И кроме того, посмотрите на меня, вы должны помнить, что вот так надо заходить будет на кухню всегда, когда будете для кого-то что-то готовить. Чтобы с вас ничего не падало, ни ничего. Вы поняли, ребята? Еще, потрудитесь хорошо, не спешите, мы вас никуда не вводим. Делайте хорошо, чтобы было приятно вашим родителям, маме и папе, хорошо? Вас тут призы. Все, спасибо. Дорогие друзья, сегодня Владимир Васильевич и Игорь Анатольевич организовали это замечательное мероприятие для того, чтобы полюбившееся вам кафе, которое уже у нас в городе имеет славу как детское кафе, вы сегодня станете сами участниками производства, вы сегодня сами. Расписайтесь, их, сделайте их замечательными, потому что они будут самые лучшие, потому что вы их сделаете сами. Итак, давайте приступим. Мне нужно еще раз увидеть боевой дух команды пиратов. Где они? Мы пираты. Пираты. Раз, два, три. И... Отлично! Пираты у нас собрались. И у нас еще одна из команды Мини И ваш позывной. Раз, два, три.

разместили такое тесто для того, чтобы дальше пирожочек получился. Вот. Пирожочек. Вы его должны раскатать. Да. Девочки сейчас раскатают вам, выдавят вот такой штучкой, такие кружочки и расскажут вам. А дальше мы уже вам покажем, как его сделать.

Kua tae ki

Смотрите на этих маленьких ребят, которые вообще забыли обо всем на свете, и заняты делом. Ну, что может быть лучше ребенка, который занят каким-то полезным трудом? Тем более, посмотрите, ну настолько маленькие дети, что ну, просто невероятно. Я хочу сказать, что вот это все мероприятие вот это для этих девочек, для этих мальчиков, которые... Здрасте! Но прежде всего это навыки какого-то труда. Потом, ну, в конце концов, эти дети, я думаю, вот они сейчас, когда здесь поработали, у них в мозгах все равно что-то свершится, и они будут думать о том, чтобы помогать своим родителям. Потом, если вы видите, я сегодня в таком наряде, в котором я обычно хожу в детские садики и в школы. То есть они тоже какой-то пример у меня видят, что я вот, что в таком виде надо ходить в предприятие общественного питания. Надыхнуло меня то, что, ну, я считаю, что лучше всего, когда дети все-таки заняты на каких-то мероприятиях, наверное, у нас, чем болтаться просто на улице бесцельно. Вот, и приучаться к пагубным привычкам. То же самое, когда я говорил о спортивных мероприятиях, то же самое и о таких мероприятиях. Плюс вы должны понимать, что мы находимся в помещении, которое занято. Это помещение, как я говорю, бизнеса, предпринимательской деятельности, которое производством в городе занято. Одна из моих целей на этот год, чтобы вы понимали, это привлечение в город, как говорят, инвестиции. Инвестиции в смысле того, что одна из моих целей, которую я ставлю на этот год, это создание, ну не я буду создавать, это будет предприниматель создавать в городе рабочие места. Я хочу сейчас озвучить скромную цифру. Это примерно будет от 200 до 500 человек в городе на этот год у нас будет рабочих мест. Причем я знаю, о чем я говорю. Есть уже деятельность, которая ведется, в том числе у торговой марки Добробут. Я думаю, к весне мы с учредителями этой торговой марки, покажем вам новую линию, и которая позволит создать в городе десятки рабочих мест. Ну и плюс еще есть субъекты хозяйствования, которые в городе будут работать, это жители, выходцы из города Желтый Вод, и они создают в этом году, по моим оценкам, до 500 рабочих мест. Это два предприятия, интересных, очень, очень интересных предприятий. Я не могу пока сказать, чем они будут заниматься, но это будет не выбросы, это не не трубы дыма там и так далее. Это будут чистая законная деятельность, с уплатой налога, с уплатой единого вно, взноса за наемных работников и так далее. То есть в конце концов вот это все, что здесь, это пропаганда пропаганда, ну и здорового образа жизни, и нормального отношения к труду прежде всего. И в конце концов привлечение детей и занятие детей на таком мероприятии. А как вам санитарный стан добро? Ну, вы я, сегодня. да, я вам скажу честно, ну, в некоторых школах хуже. Приемно. В школах хуже, да. А как вы поправлялись в своих навычках работы пирожки? Вы видели, что у вас... Я вообще ну, у меня пельмени, я обычно люблю пельмени с детства. Я такие естемные был, за Я люблю аппетитные котенка одноклассник. Значит, то я люблю пельмени. Ну, дети молодцы, вот были маленькие мальчики. Я не знаю, сколько им, но на годика два. То вот им показали один раз, и они уже начали делать пирожки. Это, ну, я вам скажу, честно, они не так просто. Честно говоря, даже с первого раза. Тем не менее, вот такие ребята. То есть, в конце концов, это даже при, при к труду молодых людей. Все побажает, ночь второго нового року всем. Я прежде всего хотел бы побожать, пожелать в этот в этот ну как же у нас знаете как праздника у нас то сто один праздник, то Новый год, то по-старому, это только на нашей стране Старый Новый год. Но, тем не менее, мы привыкли, у нас есть такая традиция, все-таки отмечать Старый Новый год. Я хотел бы пожелать то, что я всегда стараюсь желать. Это все-таки целеустремленности людей, веры в будущее, веры в хорошее будущее, никогда не опускать руки. Я вот был на, перед Новым годом в одной семье, приемная семья. Я видел женщину, которая воспитала много детей, просто много детей. Я видел ее глаза, я видел ее труд, и я понимаю, что вот на таких надо равняться. И таким образом я хочу сказать, что если вы будете трудиться, если вы будете верить в будущее, я думаю, как говорят, Бог, Он вас не покинет. Дякую. Меня хвалим в новом году. <свят> ну, я хотел бы еще пожелать счастья и благополучия тем предпринимателям, которые в городе работают. Со своей стороны, я обещаю не мешать им, помогать этим предпринимателям. И хотел бы пожелать жителям города Желтой Воды. Все-таки, э, ну, как вот мы год прожили вместе с ним, значит, криков не было, меня никто не выносил, меня никто там окна не били, помогали, предложения были интересные. Я хотел бы, чтобы этот год точно так же был. Жители города непризразличны к судьбе от нашего города, приходили, обращались, писали письма, предложения свои, пожалуйста, потому что были предложения реальные, которые мы действительно учли и приняли к сведению. Значит, наш город, я вчера был в обл администрации, хочу сказать, встреча очень позитивная. Наш город, благодаря одному человеку, который работает в обл администрации, скажем, без внимания не останется. Это касается и дорог, и касается техники, ну и ремонты крыши пообещали, и даже ремонт лифту пообещали за областные деньги, я вам так скажу. А какие сегодня подарунки вы пообещали детям? Ну я пообещал детям, сам приобрел хорошие шоколадки, очень хорошие шоколадки, там, ну, дорогие. Единственное, я увидел, сколько детей. Я вот сейчас думаю, на всех шоколадах не хватит. Как бы здесь в этой ситуации, как их не обидеть? Для меня это, вот это для меня сейчас проблема. Я хотел самому маленькому дать, а тут самых маленьких человек 20 просто. Поруч велика кишеня. Поэтому я что-то сейчас буду идти туда, потому что я смотрю, что детей очень много. Боже, их очень много. Дякую. Хай вас высадит сына. Спасибо. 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 Прежде всего хочется поздравить всех желтоводцев с праздником, со всеми зимними праздниками, с Рождеством, с Новым годом, чтобы в ваших семьях было счастье, здоровье и добробут. Ну, куда же без добробут? Поэтому э, я всем желаю достатка, всем желаю здоровья и хорошего настроения. И э, хочется сказать добрые слова э, о нашем городском голове Владимире Васильевиче. Э, только при помощи его как бы инициативы, его пожелания, мы проводим все эти детские какие-то праздники интересные, мастер-классы. Пилотный мастер-класс у нас прошел, и вот в преддверии праздника он нам предложил провести еще один мастер-класс, пригласить детей, которые не попали к нам. И мы э, очень обрадовались этому предложению и отозвались. И сегодня он даже принял участие в этом мастер-классе, чем мы довольны. И детям интересно, ну и как бы и нам приятно, что все-таки МЭП пришел к нам в гости в преддверии этого праздника. А как вам такая дитяча навала? Чи у вас все зазвичай так багато диточок? У нас был пилотный проект на 30 человек. Этот раз детей было больше, мы не могли никому отказать. И вы знаете, я смотрю, мы вроде справляемся, мне это очень радостно, что все-таки у нас получается. Мастер-класс у нас был перед Новым годом. Мы делали с детками пряники и расписывали. А сегодня мы решили сделать пирожки. Пирожки это такое, знаете, домашнее, семейное. Поэтому мы решили именно с детьми попробовать сделать пирожочки. Я смотрю, детям понравилось. Следующий мастер-класс, надеюсь, у нас тоже будет. Следите, пожалуйста, за нашими новостями, и мы будем очень рады ждать вас всех. Вы знаете, очень радостно, что пришло столько людей. Ну, мы, нам было страшно, боязно, но тем не менее нам приятно, что отозвались многие детки. Спасибо вам большое. Бажаємо вам гарного свята, багато дітей та дорослих у ваших закладах. Розвивайтеся, розцвітайте і нас радуйте смачними. Спасибі, Дякую большое. Ми знаєте, от, от слова добробут ми добродіятелі, Ми хочемо нести добро в сімейні очіки. Ми хочемо нести радість і тільки положительні емоції. Я благодарю всіх, всіх за те, що отозвались і прийшли к нам на праздник. И благодарю э, наш исполком, который всегда разрешает нам проводить и взрослые праздники, и детские. Следите, пожалуйста, за рекламой, и мы вас ждем, с удовольствием ждем. И можно всю зарисовать, если хочется. Давим, давим на красочку на пакетике. Красочка у нас выходит. Вот. Получается такая красивая, разрисованная палочка. Вот еще можно. Кто какую краску посмотрел, он понравится. А можно всю зарисовать. Всю-всю можно, зарисовать. Только на пакетике надо давить. Мы пирожки давили, да? А теперь каждый выбирает себе, какой нравится ему. какой? Давай голубой. Матвей как хорошо делает баночку. А теперь делай точечку сам. чуть-чуть, дави больше, больше.

ワンです。 справедливо, а кого-то с администрации. Можно попросить девочек на ту сторону? Можно вас попросить поучаствовать в конкурсе? Пожалуйста. Давайте поприветствуем Реальной поддержки Потому что будем определять аплодисментами Какая команда круче И сейчас Да, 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 да Сейчас Владимир Васильевич и Команда и Микки Молотов Покажет, как нужно сказать. Аплодисменты и поддержки у нас есть яркие, яркие. А вы будете на две стороны танцевать? Да, отлично. Громче Возьмите тяжелую у нашего замечательного пара, который сегодня действительно пошел на такой риск, он решился попробовать. И мы убедились с вами, что такие вот мероприятия он. нужны. Вот а сейчас мы будем получать заслуженные так, подарки. Не мешайте. мне понравился вот, вот этот матч. Это отдельные, один э, отличные, замечательные комплименты от Девчонки проявили себя мега супер класс, <плес> которые действительно сегодня были в чем-то где-то лучше. Все, все, все получат подарки, все держатся на старенье, все получат подарочки, все, все, все получат подарки. Кто получил подарочек, шаг назад, чтобы прошли вперед, те, кто еще без подарка. Подарочек, подарочек, отходите. У кого нет, подходите молодцы, молодцы, молодцы. Да. и сейчас мы да. еще с вами получим наши замечательные Подходите за да. и пряночки, которые мы сможем да. Все да. с да. да. чтобы вот, не, меня... не, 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 не потерять. Вот, молодцы, все говорят спасибо. У нас очень воспитанные дети. Спасибо родителям, что так хорошо воспитывают своих деток, что у нас никто не толкается. Все получили победу и все сказали спасибо. Дети, и не забудьте, пожалуйста, у вас же есть подарочки, которые вы сделали своими руками. Мы сейчас вынесем пирожки, и каждый вот по своему пакетику пирожков. Хорошо? А потом мы вынесем прянички, и вы заберете свои прянички. Все, смотрите на столик. Да? Пропадает. Конфетки. Все-все-все получили конфетки? Кто получил уже свой пакет, отпустите, чтобы другие могли тоже получить. Итак, детки, у всех есть пирожки? Ну что, ребята, смотрим на пирата и танцуем.